А давай проверим, насколько ты бесишь людей. Можешь поставить на паузу и начать снимать дуэт. Загни палец, если ты много выкладываешь в ТикТок или Инстаграм. Загни палец, если ты часто перебиваешь людей. Загни палец, если когда люди тебе что-то рассказывают, ты часто отвечаешь «И чё?». Загни палец, если ты часто опаздываешь. Загни палец, если у тебя не строгие родители. Загни палец, если ты красиво поешь или танцуешь. Загни палец, если когда ты не можешь вспомнить слово на русском, ты говоришь его на английском. Загни палец, если ты чистый экстраверт. Загни палец, если ты жрешь и не толстеешь. Загни палец, если ты попадаешь в рек, даже не стараясь над видео. Если у тебя больше 5 пальцев, значит ты реально бесишь людей.